Появление каких посторонних звуков при езде на автомобиле должно вас насторожить немедленно? Первое. Чавкающий звук или цикличные шлепки, как правило, относятся к очень сильно поврежденной или полностью спущенной шине. То, что это произошло, вы поймете еще и по уводу автомобиля в сторону. Звук трущегося металла, как правило, относится к тормозным механизмам, не полностью разжатые колодки. Проблема с суппортами. Цикличный шаркающий или хрустящий звук – это ступичный подшипник, которому осталось работать очень недолго. Металлические щелчки или клацания – это не затянутое колесо. Проверьте затяжку колесных болтов. Для передней и полноприводных машин, если при трогании с места с вывернутыми колесами вы слышите хруст, проблема в шрусах. А вот стуки и удары при проезде неровности, относящиеся к элементам подвески, как правило, позволяют вам эксплуатировать автомобиль и дальше. Правда, лучше убедиться, что они не относятся к рулевому управлению либо шаровым опорам.